написал уся зарі. Читает Галифулина Софида. Заяц в гробе задрогся сидит. Уши обвисли и хвостик дрожит. Ну-ка, возьмем его в школу с собой. Стой в тепле, а так греться косой. Заяц, однако, был вовсе не трус. Глянул сердито, без вас обойдусь. Прыгнул и только следы на снегу. Сам отогреть в лесу набегу. Где же ты, заяц? По лесу бегу. Где ты с мечом? Обгоняю пургу. Где ты, ау? Среди зеленых лугов. Где ты, ау? Среди золотых песков. Дай мне вам, не боимся пути. Храброго сердца хотим мы найти.